Вот такая штучка, брючка. Ой, что-то как-то чего стало. Вот. Сегодня я хочу снять такое видео. Типа буду брать некоторые штучки такие и буду по ним стучать, бренчать, что с ними делать, а вы будете от этого кайфовать. Ну, короче, вот. Вот, ну, я надеюсь, вы поняли. Вот видите, я уже по столику стучу. У меня тут некоторые вариантики уже есть. Что приступим первый, сейчас я достану. Первое, что это будет? Тут такой антисептик, не буду показывать. Совершенно. Я буду тоже говорить тихо. Еще мне нравится, когда стучат по делу или прям шуршат. Я прям кайфую. Так что у меня есть такая фотография, и она идет. Я буду покупать фотографию, но это не важно. Я сначала по стеклышку постучу. Да, потому что... Следующее. Следующий девушка. Ну, эти штучки мне нравятся,